Внимание, это видео называется «Поющие беженцы». Главный действующий герой Себастьян говорит своими глазами «О да, я б сбежал». И я б сбежал еще раз. Ну ну вас нахер. Ваш Крым и ваш Донбасс. А, Юля с кадра пропала. Но это не важно. Ведь главное действующее лицо мистер Себастьян. Он смотрит в ваши бездушные глаза и говорит, ёба, чувак. Но в конце концов, есть чё. А мы ему говорим, Себастьян, тяжелые времена пошли нынче Восток беженцы. Поэтому мы снимаем кино про поющих беженцев с Крыма, с Донбасса. Он правильно загораживает ту херню, яка лежит там с того Донбасса. Бо она не айс, мягко говоря. У нас есть пакетики. Мы кормимся галетным печеньем. И солью заедаем, кстати. Херова жизнь пошла, ребята. Себастьян в расстроенных чувствах. И Юля поет. А у Юли, потому что она уже давно с Крыма сбежала, дела неплохо. В нее красные ногти, нарядные, а вокруг на хуйня. Простите за Матюки. Еще у нас есть странный запорожский беженец, но от него видны только учеряшки. А вокруг хаос. И запустение, потому что бандеровцы разграбили Киев к чертям. Но у Юли, как мы помним, красные ногти и на ногах, потому что Юля уже давно сбежала из Крыма. Да-да, беженка со стажем. Дуже красиво, кстати на ногти красила под свое очко. Левая.